Мы собрались здесь сегодня, чтобы попрощаться с котом в сапогах. Кот в сапогах. У тебя осталась последняя жизнь. Тебе пора на пенсию. О, братья-коты, сестры-кошечки, знакомьтесь со своим новым соседом по комнате. Я должен быть бесстрашным героем, легендой. Это человеческий горшок, а там твой горшок. Так вот, где умирает достоинство. Ты кот в сапогах? Давай поговорим. Не говори то с англичачус. Ты говоришь по-испански? Я тоже. Буэнос ночес, аста ла виста. И по-испански не говорю. Ты прикольный. Как твоя жизнь? Моя жизнь. На что мы смотрим? У кошек 9 жизней! Смотрите! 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 Кот, похоже, ты переборщил с температурой! Теперь я живу своей последней жизнью. О, нет. Легенда рассказывает о звезде желаний, которая может исполнить одно желание. Киса Мягколапка, мне нужна твоя помощь. Великий кот в сапогах просит о помощи? Ну, видишь ли... Киса, пожалуйста, это желание может вернуть мне мою жизнь. Ладно, ладно, морда опоссума, я не буду заставлять тебя умолять, но сначала... Эй, притормози! Я знаю, что делаю. Что? Что? Что смешного? Я не должен быть смешным. Тихо, тихо. Все ищут звезду желаний. Вот я собираюсь пожелать, чтобы все было как надо. Скоро вы поймете, что награду вам легко не получить. Кот в сапогах? Голди. Медведи. Ладно, давай покончим с этим. Лови его! Без лишних жизней я ничто. Когда у тебя только одна жизнь, это делает ее особенной. Иди и возьми их, тигр. Эй, давай-ка потише. Это будет весело. Я кот в сапогах. Кот в сапогах – последнее желание. Звезда желаний находится в темном лесу. Пройдем через это одновременно. Готовы? Раз, два, после тебя. Стой, чего? Собакин, ты живой? Пойдем узнаем. Погоди! Озвучено для конца.